проекте уже приступаете к монтажу напольного плинтуса, обратите внимание на стык двух плинтусов. Если вот делать вот такой вот прямой стык, вот этот шов, видите, какой он некрасивый. Даже если его на торцовочной пиле аккуратно, ровно запилить, этот стык идеальным не будет. Особенно если у вас белый плинтус. Как сделать так, чтобы здесь вот примыкание было красивое? А примыкание здесь необходимо делать под углом 45 градусов друг к другу. И получается, когда вы их монтируете, этого стыка здесь уже не будет.